Що таке порча? Даже элементарно не знаю, у вас там на работе какие-то сотрудники, нерговампира, вам підпитались немножко, вас, ну это уже глаз. А, Стосовно прокляття, а проклясти людину может Да, любое проклятие ложится всегда счетом, настолько, сколько вам человек сделал. Зрозуміти, що прокляли цілий рід, да поки у нас реально там не не померли всі близькі родичі там у смерті. Да, там погибають всі, умирають. непонятні аварії, ситуації в молодому віці Вообще, непонятно, що відбувається. Всім привіт! Ви на каналі Топі з вами Христина Баковець. Ми сьогодні продовжуємо нашу постійну рубрику про те, як магія переплітається з нашим повсякденним життям. І сьогодні до мене на інтерв'ю знову завітала прекрасна. і всіма вами улюблена Марія Тиха. Марія, привіт, привіт. Дуже хочу сьогодні з тобою поговорити про порчу, прокляття пристріт, або як ми більш звикли називати це зглаз, тому що багато від кого чуємо, багато інформації в інтернеті. Я думаю, що нашим глядачам буде особливо цікаво почути цю тему саме від тебе. Так, Марія, давай взагалі спершу. Що таке порча? Ну, це магічний ритуал негативного характеру. То есть магический ритуал негативного характера, который э, направлен на то, чтобы человека ну, уничтожить, да, скажем так. Порчи различные абсолютно, есть абсолютно разные. Есть на здоровье, есть там на бедность, есть там, ну, переклад это тоже порчи, болячек, да, например. Вот-вот-вот-вот все, что негативного можно как бы, придумать, его можно отнести к порче. Угу. Чи может людина сама сделать порчу без mm, Нет, для того, чтобы сделать порчу самостоятельно, нужно, во-первых, во -первых, иметь, поскольку там есть часть ритуальная, ритуалистика, да, то есть нужно иметь отклик от сил. То есть человек чисто на своем, на, на своей какой-то энергии, на своей силе порчу сделать не сможет. Проклясть, да, сглазить, да, вот чем отличается сглаз проклятие от порчи, то что порча это ритуал, проклятие из глаз, там по-другому все немножко. То есть заглазить на личной силе можно. А если нужно именно конкретно порчу сделать, только к специалистам, потому что должен быть отклик от сил, во-первых. Во-вторых, кто попал, порчу сделать не сможет, потому что нужно понимать ситуацию. Момент справедливо-несправедливо, перед этим делается диагностика. Угу. А ты сказала, что есть какие-то разные виды порчи. Что это за виды порчи? Ну, я перед этим уже сказала что есть на бедность, есть на по здоровью пройтись, есть там по детям бьют, все что угодно. Приворот тоже порчу, по сути. Угу. Mm угу. -hmm. Mm -hmm. вот, вот, mm -hmm. Любой негатив. Вот, вот смотри, приходит клиент ко мне, то есть как можно порчу, да? Приходит ко мне клиент, я у него спрашиваю, что он хочет? Вот я должна понимать задачу. Какая задача? Порча на понос тоже есть, например, да, понос на весь. Ну, есть такое. Сраные порчи, как мы их называем. І люди yeah. замовляють таке? Ні. Це побалуватися більше. ні-ні-ні. Тобто, зп'ять таки э, розсорки це да, теж порча, по суті, теж негативне воздействие. Да, просто немножко ну, такое ну, другого характера. Тобто, просто приходить з запросом определенним, практику, якби как бы, подобрати. Угу. Окей, а, тоді виходить, порча вона сильніша буде, ніж з глаз, той самий, чи прокляття. Чи, а... Энергетично ну, на ривне. Касательно энергетично, я считаю, что глаз это вообще минимальный негатив. Ну, может, помнишь, там часто, там не знаю, мы маленькие, когда росли, там домой приходили зевали. зевали. Да. Ну, там прошелся и какой-то пошел, сходил, там какую-то бабку увидел, зевать начал. Ну, вот это вот это вот глаз, Тебя заглазили. Ну, проходит все это фигня. А проклятие Порча, как бы да, это уже посильнее будет. Ну, понимаешь, что родовое проклятие, например, родовая Порча это, в принципе, одно и то же. Mm -hmm. То есть нужно просто понимать, о чем мы разговариваем. Мы просто говорим про что-то ставленное или именно родовое, про то, что там прям годами, поколениями отрабатывается. мы разом. про родовое проклятие с тобой поговорим трошечки позже. Сейчас хочу спросить, как вообще людині зрозуміти, что на ней порча? Чи проклятие, чи зглаз. Ну, зглас мы уже... Ну, ну я... это минимал, минималка, которая может быть. Уже элементарно приходит домой, зеваете, какой-то ток энергии, усталость. Ну, вы просто поспали, все хорошо проснулись, угу. все нормально. Вот это сглаз, это минимальный негатив. Он бьет минимально. Даже элементарно, не знаю, у вас там на работе какие-то сотрудники, энерговампиры, вам подпитались немножко, вас, ну это уже вот это сглаз. Вы восстановились, угу. все хорошо. То есть родового глаза не бывает. Это все, сглаз это минимальный негатив. Если говорим про порчу и про проклятие, ну, если сделали на вас порчу, опять-таки нужно понимать, какую порчу сделали. Если сделали на бедность, то понятное дело, что первая основная цель – это убыток. Mm -hmm. Чтобы стали бомжом, ну, по сути, да, порча на бедность. Будет терять все, любые возможности, любые связи любые какие-то возможности заработать деньги, деньги просто утекать, будто порча на бедность. В конечном итоге человек приходит к тому, что он теряет все бизнесы, положение, все что угодно, связи вот это вот на бедность порча. Если говорить про порчу на здоровье, опять-таки, в зависимости от того, какое у вас самое слабое место. То есть, в любом случае, самое слабое место оно будет пробитое, оно будет у вас болеть, вы будете болеть именно у вот самое слабое место, которое у вас есть. Но не завжди, как бы, знаешь, нужно магію прив'язувати к житті. Це ж не порча, це просто у РВС Ну, Слухай, тоді як відрізнити, якщо ми говоримо там, порча на здоров'я, умовно, і у людини проблеми зі здоров'ям ну, просто тому що це життя, тому що у людей бувають проблеми да. зі здоров'ям, чи це вже магія якась? Ну, смотри, касательно насморка, у і так далі, це повна фігня. Як зрозуміти, що Порча якщо цикл, якщо циклічно? прям болеете постоянно, не можете вообще ну, вычухаться никак. Это первое, первый звоночек. Второй звоночек, когда врачи не могут диагноз поставить. Вот когда идете там к, к врачам, и врачи не могут поставить диагноз, да, элементарно, не знаю, какая-то опухоль растет там, на УЗИ ничего не видно, вообще непонятно, что это. Вот это вот уже называется магический негатив. Если врачи определяют болячки, если врачи могут помочь вы лечитесь, то есть как бы нормально все. Но бывает такое, что порчи очень хорошо, тщательно закрывают, вот, Чтобы не видно было ее. Такое mm -hmm. тоже может быть. Это очень такое коварное воздействие, скажем так. И... Бывает такое часто, что человек ходит-ходит по врачам, никто не помогает, ничего, а потом человек просто умирает, и все. Такое тоже может быть. Опять-таки, некропривязки еще существуют, когда покойника привязывают к человеку. Покойник начинает жрать. Тоже человек болеть начинает. Я просто... ну, Мой собственный опыт, да, у меня был клиент, который... У них там разборки были с теткой. вот. И он начал худеть, от него запах специфический был, как от трупным ядом, короче, он пах. У него трупные, яд... трупные пятна начали по телу идти, я это видела глазами с вами просто лично. То есть человек начал сохнуть. Вот это вот да, это физическое проявление уже, когда покойник жрать начинает. Касательно порчи то же самое, физические проявления. Это плохой сон, это кошмары во снах. Это вообще якісь непонятні запахи, вкуси, там, не знаю, ведення і так далі. Це теж порча, может быть. Угу. Слухай, багато зараз інформації, навіть коли я готувалася до інтерв'ю в інтернеті про вінець без ось печать самотності. Це та ж порча виходить, чи це щось інше? Ну, це, типу новоділи, вообще, воно так раніше не називалось. Ну, взагалі, так. Це теж порча, так. Да. Угу. И если мы говорим про вина с это выходит порча на пухание. На одиночество, да. Чтобы человек был один. Даже дело не в браке, дело просто в том, что человек просто в отшельнике уходит в очень жесткие и все. И он не может нормально ни с кем не познакомиться. Если он знакомится с кем, то все какие-то конченые, да, то есть ну, непонятные, бросают его или что-то еще. То есть, конечно, в итоге в любом случае все. Если, допустим, на вас там порча на одиночество, да, в любом случае все склоняется к тому, что вы один. Как бы отношения ни начинались, как бы они там были у вас или не были, вы будете один все равно. Угу. Без друзей, без никого. То -то, а... Основные, вот такие симптомы, основные такие триггеры, какие мы можем выдлчить, то да, что у нас действительно с то магический негативный плип, все долгий период. И Нужно просто смотреть на сферу, какая сфера максимально страдает у вас, что, есть, таким образом можем вид порчи определить, какая сфера страдает, потому что порча распространяется по всем сферам, если долго ее не чищать, но э, самая какая-то основная сфера, куда направлена, она, она будет больше всего страдать всегда. Любовная как бы тема. Отношения, да, там здоровье, здоровье, деньги, деньги. То есть мы должны понимать, да, как бы Вот если все это происходит на протяжении какого-то длительного периода, ничего не меняется, уже вот цикличность начинается, да, то есть можно уже смотреть, конечно, негатив, потому что нужно понимать, что там у вас. Почему так? Почему цикличность такая? Ну, знаешь, один раз не получилось отношение, окей, второй раз не получилось, третий, окей, четвертый, ну четвертый, пятый, шестой, седьмой это уже как бы цикл называется. Mm -hmm. Непонятно. А, стосовно проклятия, а проклясти людину, может быть кто? Ну, опять-таки, проклясть человека может только тот человек, у которого в энергоплане, то есть, ну, сильное энергополе, то есть, человек сильный энергетически. Кто попало, не проклянет. Допустим, если меня там какой-то Вася Пупкин там захочет проклясть, например, не сработает просто никак ничего. Потому что у меня, допустим, энергия будет плотнее, типа, сильнее, чем у него. Ему еще и откатит хорошенечко. Если человек какой-то обыкновенный человек, не практик, не ведьма, энергосильный, да, сработать может. Но опять-таки в зависимости, почему он это делает. То есть, если человека обидели, если что-то случилось, да, у человека что-то серьезное, да, можно. Если человек, ну, допустим, вот давай так, на примере войны мамы и жены, которые потеряли там сына мужа, они могут проклинать россиян. Оно будет работать. Угу. Потому что энергия боли, потому что очень сильный поток, потому что типа они мстят, потому что есть за что. Вот. Это будет работать. А, например, то есть, знаешь, особливо, там, я помню, как давно там, бабуся в селе, это очень распространено. знаешь, эти фразы, то будь ты проклят, оно работает вот так. Там при сварке, например. Да, да, ну, допустим, смотрите, типа, в зависимости, опять-таки, какая ситуация, оно может сработать просто вот, ну, день испортить кому-то. Это uh -huh. минимальные проблемы бытовые могут быть. Ну, то есть, опять-таки, в зависимости от того, что случилось. То есть, любое проклятие, любой, ну, любое, ну, про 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 проклятие, да, любое проклятие ложится всегда равным счетом настолько, сколько вам человек сделал. То есть, если человек вас там, не знаю, назвал дурой, ну, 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 ну это фигня, ну, это вообще, типа, ну, проклинать его чисто за это, ну, такое. Ну, сработати мінімально якось, то не знаю, он там восні, срачка mm -hmm. буде. Вот тут вот, щось такое буде, знаєш, баш на баш. А, чи можна якось захистити себе? Чи є якісь э, ритуали захисту, э, зрозуміло, коли ми приходимо там, до спеціалістів, до езотериків і, можливо, щось там люди можуть самі вдома зробити, аби захистити себе хоча б мінімально? Ну, Я не рекомендую такого Тобто, Я просто не можу людей вчити, так зрозуміла, тому що. Mm -hmm. ну, чому? Ну, типа, я считаю, что они не работает. Смотри, типа, если ты что вот, вот такая защита, типа, дома, там, да, вот ты говоришь, ну, это наличное личной силе чисто. Насколько вы сильны, столько будете себя сами защищать. Но ну, я, типа, людей всегда призываю обращаться к роду, просить помощи у них, чтобы они защищали, все. Ну, а советовать какие-то защиты черномагические или что-то еще не буду этого делать. И как звертаться до роду? Ну, смотри, они нас слышат, В будь-якому випадку можна просто про себе, можна голос. ну, общаться з ними просто как вот, з близькими людьми, вот, котрої живі. Uh -huh. Стосовно ось, зняття цих магічних впливів, також в інтернеті читала просто, просто якась неймовірна кількість всіх різних ритуалів, на чому хочеш і як хочеш. Також не рекомендуєш. Ну, смотри, для того, чтобы понять, какую делать чистку, нужно понять, что за негатив. Есть обычно бытовой негатив, и есть негатив, который с поколения в поколение тянется, типа это родовой негатив называется. То есть почитать в интернете какую-то херню, там много дичи написано, то есть это все неправильно. Это все не, то есть человек приходит к практику, практик делает диагностику, определяет, что, почему и зачем, почему ну, в чем причина. Потом подбирается ритуал, прописывается ритуал под человека конкретно, подбирается с какими силами, через кого лучше, кому лучше обращаться, как это делать, по срокам, да, типа человеку оговаривается. В общем, там такая, знаешь, такая работа колоссальная, что как-то человеку посоветуют, ну, типа, знаешь, у вас там родовой негатив, у вас там породу все умирают, погибают поставьте свечку, почиститесь, ну такое как-то. почему на собі еще хуже сделать какими-то ритуалами с этими да. нечитанными. Да, да, да. И оно усиливается, как это работает? Может посылаться, конечно, да. Ну смотри, в любом случае, если есть какой-то негатив, ты начинаешь туда лезть, это как, знаешь, вавку содрать, то есть корочка в вроде как бы ты ее поздирал, да, а там внутри, блин, Гной починає сичитися, теж самое здесь. А чи були в тебе, слухай, чи були в тебе випадки, коли приходили люди до тебе там, за допомогою, і вони розповідали, що вже там самі щось спробували, щось робили, і це якось нашкодило? Так, да, були такі, там багато таких теж людей. Но... І чим, чим це виливалося? Просто що хочеться, знаєш, щоб наші глядачі зрозуміли, чому цього робити не варто? Ну, смотри, я там не теж склоняю к практикам, обращаться общатися, рекламу діялю. Мені безразниці, чесно. Будут они обращаться, не будут они обращаться, как бы. Ну, мои клиенты всегда будут со мной, в принципе, меня... я никогда никого ни к чему не склоняю, мне, мне все равно. Это их жизнь не моя жизнь. То есть у меня свое, у них свое. Но я считаю, что типа, если есть, как бы, знаешь, болезнь, ее должен лечить специалист врач, например, да, вы же типа не можете, не знаю, хирурги там дать типа, его операции делать. Вы же не можете сами себе отрезать что-то. То же самое здесь. Ну, каждый человек, специалист, должен заниматься своим делом. Вы в этом не специалист лучше не лезть, тем более это магия, тем более это мертвые, это бесы, это дьявол, это смерть, это куча сущностей, это, ну, то есть, ну вы же не знаете, куда вы лезете и к кому вы лезете. Это же понятно все и так. Это то же mm -hmm. самое, знаешь, когда советуют, типа, вот в домах что-то живет, советуют его типа выгонять, изгонять. Ну так это его дом. Как вы его изгонять будете оттуда? Мне просто интересно, вы разозлите еще больше. Нужно договариваться уметь, а не изгонять договариваться, потому что в конечном итоге вас оттуда изгонят. Непонятно куда. Еще понимаешь? Нужно договариваться. То же, то же самое. Нужно понимать, что у вас там, как. И стараться договориться. Опять-таки, даже с тем же покойником, когда некропривязка, да, нужно не, не вычищать его, а просто договариваться и его отсекать и упокаивать его, чтобы он шел своей дорогой, потому что покойники, ну, ты же понимаешь, что они же не хотят жрать какого-то мужика или какую-то бабу, например. Это просто их привязали, вот, вот, вот все, они не могут ничего сделать. Они не могут сами взять и отвязаться. Они сами хотят это сделать, не могут это сделать, понимаешь? Поэтому нужно уметь договариваться. То есть нужно включать логику, это первое. Магия — это искусство, это красота. То есть нужно просто Короче, то есть под ну, коротше, тобто під кожну ситуацію ну должен бути практик. Зрозуміло. Якщо ми говоримо про родове прокляття, як вчасно зрозуміти, що прокляли цілий рід, да? поки у нас реально там не, не померли всі близькі родичі? Ну, не обов'язково всі помирати повинні. Смотри, опять таки, в зависимості від степені тяжкості. То есть что, есть такие ситуации, когда извод рода начинается, вот там смерти, да, там погибают, все умирают, непонятные аварии, ситуации, в молодом возрасте, вообще непонятно, что происходит. Если, допустим, возьмем негатив какой-то родовой, ну, характера любовного, это очень часто девочки не могут нормально выйти замуж, или попадаются какие-то ублюдки из-за того, что папа где-то погулял там, да, и на папу какие-то привороты понаставляли, и дети его отрабатывают. Те ж саме, цикл, циклічність і повторення. У всіх, повторяється все. Вот так, як під копірку, знаєш? Це вот. перший звоночок в тривожний, коли все як під копірку. Але це може пройти дуже багато часу, поки люди зрозуміють, що у них родове прокляття. Ну, там уже від человека зависит. Я же говорю, я нікого нічого ни не склоняю. Ну, люди самі добаві опинилися. Чи кожен езотерик може зробити ось прокляття, проклясти цілий рід, точніше? Чи це? Да, кожен? Да, конечно. Ну, любая ведьма, естественно. Просто в опять от того, что и кто Я очень много видела таких ситуацій, когда, допустим, женщина-ведьма, там ну, треугольник любовний, такая вот ситуация. Женщина, мужчина и ведьма женщина, да? Мужчина изменяет гуляет. там, не знаю, ведьма беременная теряет ребенка, например, конечно, она пожелает мужику этому, естественно. А у этого мужика потом дети мертвые рождаются или что-то еще, естественно. Ну так она имеет право, потому что у нее ребенок умер. Не за него, например, да. То есть ситуация должна быть баш на баш, вот равноценно. Ага. То есть, допустим, не может ведьма там просто где-то гулять, по полю по какому-то идти, блин, пришла здесь куда-то, не знаю, кому-то в гости прокляла всех. Ну, типа, и что? Зачем? Причина какая? Ну, такого не может быть. Ага, ага то, то, -то есть не может, умовно говоря, прийти к тебе или к любому другому эзотерику и сказать, вот, мне это не нравится, Нет, ходу... конечно, нет. Нет, Эзотерики его пошлют на три буквы и отправят далеко и надолго за русским кораблем. Нет. Должна быть какая-то весомая причина, понимаешь? То есть элементарно даже, извините, там, ну, как бы переспали и расстались тоже не причина. Ну, можно ему что-то сделать, на срачку, там, чтобы писюн не стоял там с девочками. Ну, вот это можно сделать. Но именно если мы про извод рода говорим, прям что-то такое должно быть уже. Извод рода — это когда все умирают, вот так вот mm -hmm. Значит, что то Mm Значит, что-то кто-то по роду, либо кого-то убил, либо там кто-то что-то кому-то, опять-таки, да, касательно смерти что-то. Вот тогда смерть берет свое с этого человека, который это совершил. Те же самые маньяки, например. Мы же часто видели о том, что потом дети этих маньяков несчастные. Mm -hmm. Многие и в тюрьмах сидят и погибают непонятно еще при каких обстоятельствах. И ну то же самое. Вот вот отработка родовая. То есть, даже степень проклятия, оно приравнивается до того ну, урона, который нанесли люди. Правильно? Конечно, конечно. Все равноценно цена должно. Uh -huh. Вот равноценно. Типа, если у вас там что то своровали, у него тоже своруют. Ну, равноценно, будь ну, то есть Не може так бути, що у вас там не... просто гуляла-гуляла, прийшла кого-то прокляла. такого бути не може. Чи, не... чи не вертаються все це, всі ці негативні впливи магічні? І порчі, і прокляття, і навіть зглаз, чи не вертаються вони бумерангом потім? Вертаються. Якщо не равноценно, звісно так. Если, допустим, человек живет пакостит всем подряд, захотелось на пакостить, у соседа машина красивее, там дороже, пакостить начинают, у того там то, да, но все возвращается, конечно, откат идет. Mm -hmm. Все yeah, должно да. быть равноценно, должен быть баланс, поэтому нужно делать, нужно делать диагностики, понимаешь что я не могу как бы всем бегать и делать порчи, потому что, типа, я адекватный человек, у меня есть в голове клепка. Я понимаю, что любой негатив, он должен быть чем-то подпитан, подтвержден. Ну, то есть, не будет такого, что, допустим, пришел ко мне человек, а там заплачу тебе миллион долларов, убей там, не знаю, у меня там есть подружка, мы с ней там по скандали или повздорили, блин, не знаю, обозвала меня дура, и убей ее ребенка. Такого не будет. Mm -hmm. Ну, это неравноценно. Но сейчас в умовах войны, та количество всех проклятий, там украинцы отправляют россиянам, оно действует уже? Потому что я, два думаю, раза... я думаю, что оно действует, во-первых. Во-вторых, мне кажется, что все это будет как снежный ком накатываться, знаешь, и в конечном итоге оно повыстреливает по всем поколениям. Вот и все Это будет самая больная нация, самая смертная нация, самая вообще. Ну То есть я в этом более чем уверена. Это так все работает в плане энергии. Оно просто накапливается. Слушай, а почему тогда с Путиным так не работает сейчас? Проклинают все. Да. Ну смотри, касательно Путина, я уже не раз отвечала насчет того, что, к сожалению, такие люди были, есть и будут, как Гитлер, Сталин, Путин и так далее, потому что, типа, они, благодаря таким людям, как бы это прискорбно бы не звучало, да, какая-то трансформация происходит и меняется история, вот так вот, к сожалению, то есть он должен какую-то свою миссию выполнить, если бы он бы не выполнял никакую миссию, его бы уже убрали очень давно, он уже так на соплях держится, тот Путин понимаешь uh -huh. просто какая-то миссия должна быть я так предполагаю что все-таки он скорее всего что должен увидеть глазами своими для него что-то очень печальное видимо uh -huh. ну типа не знаю объясню пример да например типа Украина типа побеждает а он парализованный лежит в кровати вот ну, типа того что да то есть ему что-то показать еще должны то не просто так я срознила Какая-то миссия. У каждого человека в жизни есть какая-то миссия определенная. То есть оно ее выполняют или не выполняют. Часто такое, ну просто, часто такое бывает, что, к сожалению, особенно сейчас, много молодых погибает, не успевают. А потом мертвые... Ну а потом, как бы они ничего не могут сделать. Понял? с этим, они уже умирают и мертвые. Поэтому мертвые очень активны некоторые, потому что они хотят что-то сделать, знаешь, после смерти, потому что они в жизни не успели сделать. Вот, вот такая вот ситуация происходит. Я зрозуміла дуже дякую тобі за інтерв'ю. глядачі наші ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, пишіть запитання до Марії. Ми всі читаємо. Ми знаємо, що ви дуже любите задавати питання саме Марії. Тому обов'язково все читатимемо і розглядатимемо в наступних наших інтерв'ю. Маш, ще раз тобі дякую і зустрічі. пока Пока.